О, вот они мы. А я с коляской. Подожди, я тебя же не показываю. Вон, это мы цветастые сегодня. Полностью все в цветах. Тебя. А потому что мы против солнца здесь. Так. Идем гуляем. Я смотрю, записывается. Ничего не видно. А, вот я в зеркало смотрюсь. Тут вот у меня на палке на моноподе зеркало под телефоном маленькое, встроенное. Я сегодня вся в цветах. Вот такая доча вся тоже в цветах. Сейчас покажу. Она я в цветах вся. У меня даже мокасины цветастые, только старые они. Вот. Доча меня заставляет темные очки одевать. Она сама любит темные очки. Она просто помешана на темных очках. Ну да, без солнечных очков никак не могу. Да, она никак не может без солнечных очков. Так, сейчас покажу цветочки, как у нас тут выросли. Вот буквально на днях посадили. Причем сегодня жара сравнительно. Буквально вот вчера уже потепление было, а до этого 2 дня просто дикий холод был. Просто дикий. Очень сильный холодный ветер был. И я думаю, что это, скорее всего, наверное, запустили эту ракету. У нас же тут Байконур рядом. У нас тут соседняя область Байконур. И поэтому, когда запускаются ракеты, у нас очень холодно. Вот так сделаю, поближе. Пошла. Пока детей никого нету, почти. Сейчас мы тут 5 минут побудем и пойдем дальше по делам. Ага. Зеркало только меня показывает. То, что я сниму, то, что, мое лицо. Оно не показывает на ту сторону. Мама вот тут. Дитю, ну-ка встань-ка. Зигзагом сегодня косу заплела. Криво. Бывает, а? Ну не трогай, дай покажу просто. Вон, смотри, вон. Все криво. Это мы так вот заплетаемся. Пошли. Идем, гуляем. Вот такая детская площадка тут, но мы были уже на ней. Мы сейчас идем по делам. Качелька классная, да, там мы уже ж были с тобой, но мы сейчас мимо проходим, идем в индийский магазин большой. У нас тут выставка проходит индийская. Там всякие одежда, камни, украшения. В общем, все из Индии. Но мы туда не поедем. Вот это вот классненько придумали. Креативненько. Вот он, индийский магазин. Он большой внутри. Вот туда мы идем за таблетками. Короче, зашли мы в индийский магазин. Взяли вот такие вот таблетки. Астамап контроль. For control of asthma. 100 таблеток. Эти таблетки пьются 3 раза в день. 3 раза в день. По одной таблетке. По одной таблетке. Ну, в общем, да, 1-3 раза в день. Вот. Мы уже почти
Месяц пропили, но оказывается, я не знала, оказывается, надо было с барсучим жиром их пить вместе. Ну, лучше был, больше эффект был бы. Ну, ничего страшного, еще все лето будем пить. Вот. Да. Какие растения тут вот эти вот интересные, что вырастет. Наверное, вот это вот растение, это большими листьями такими, высокие, наверное, должны быть. Что? Наверное, высокие вот эти вот красные вырастут, наверное, высокие будут. Пошли Наверное, дальше. роза это будет. Да. Вот эти вот таблетки, что я показала, они полностью на травах. Ой, что тут меня щелкнуло. Полностью на травах, никакой химии. И это, они как сказать. Вот мы первый месяц мая мы начали их пить. Они прям полностью, ну вот прям вот хорошо помогают. Но полностью кашель не ушел. Оказывается, надо было их 3 месяца пить. Но барсучий жир помог, но тоже не полностью. Чуть-чуть еще слизь есть. Поэтому сейчас вот астамап еще попьем, и будет все хорошо. Вот. Сейчас идем еще вот сюда, вот, центр здорового образа жизни. Давай, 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 давай. Так, это мы так коров катаем. Ха-ха. Вот такой вот сок лопуха купила. Вот такой. Хорошо от кашля помогает. Ну что, пошли? Угу. Дальше. По нашим делам. В Оптиму пойдем за продуктами. Доча тут плавленый сырок ест. Шоколадный. Сейчас зашли, купили продуктов. 2 пакета. 2 пакета тут больших. Ну как тебе, нравится? Классно, да? Вот такой сыр можно на улице есть прям. Это он внутри тела прохлаждает, потому что он сам прохладный. Ну он же из холодильника. Ну да. Я купила вот, мы тут пересели в тенечек. Горох, крупы, ячневую, орехи вот взяла, там майонез, еще сырков таких плавленых набрали. В общем, всегда в супермаркет заходишь, думаешь, зачем-то одним зашла, а походу еще что-нибудь хватаешь. Еще свеклы взяли. В общем, выложу рецепт, что я задумала. Сниму. Дитё пошла вот на площадку, а я сейчас вот такой вот хочу показать, все-таки поподробнее, поближе. Живой сок лопуха. Помогает с мякотью. Вспомогательное средство при лечении онкологических заболеваний. Помогает при миоме матки. И я вот на этой площадке познакомилась с одной девочкой, звать Саша. Ну ее сейчас нету уже. Да. И, кстати, у нас во дворе есть, ну, то есть у меня во дворе есть подружка Саша. Слушай, тебе надо купить телефон Да. или видеокамеру и ходи себе снимай влоги. Да? Мне тоже нужно еще селфи-палку. Это же будет Которую неудобно, да? ты сломала одну, да? Нет. Ну я куплю, как когда-нибудь. Вот когда купишь мне телефон, тогда и селфи-палку. Да? Да. И что ты будешь снимать? Ну, всякие видео. Всякие видео. Да. Приколистка. Вот. Мама, у тебя тут телефон неровно стоит. У меня все ровно стоит. Нет. Я специально так согнула, специально. А.
Иди поиграй пока. Так что мне он вот хорошо помог с горлом. Очень хорошо помог. Вообще таких спазмов у меня не было никогда. И тут вдруг, причем непроходящие спазмы. И очень хорошо снимает. Помог мне. Так что вот, живой сок лопуха рекомендую. Так. А дитю вот я купила индийские таблетки Астамап называются. Не знаю, я просто на спирту не рискую этот живой сок лопуха ей давать. Не знаю, может быть и можно, просто меньше дозу. Но я пока себе только взяла. Вот. Ей вот Астамап, вот барсучий жир. И уже практически уже все, кашель прошел. Вот такие дела. Сидим тут, отдыхаем. Мы, правда, планировали с ней в другой магазин пойти за продуктами. Но шли мимо, она говорит, давай сюда. Вон там вот южный, другой, большой тоже супермаркет южный. Вот. Так что вот такие дела. Отдыхаем. Сейчас пойдем уже домой. И я буду снимать видеорецепт.